Каждый должен заниматься своим делом и нести свою ответственность. Полномочия о признании ситуации военным положением у нас имеет президент Украины, который по конституции, по закону о военном положении это делает на основании рекомендации Совета национальной безопасности и обороны. До сих пор такие решения приняты не были. Что касается общей ситуации, ну, для меня лично эта война началась 26 февраля, когда было объявлено о том, что так называемые зеленые человечки захватили здание Кабинета министров Крыма. Именно тогда ну, российские войска регулярные вышли за пределы разрешенной базы в Севастополе и совершили акт агрессии против Украины. Все остальные разговоры о том, что это не война, я считаю несущественными. То, что не называется это войной, и, наверное, какие-то дипломатические манипуляции, евро, какие-то другие моменты. Я считаю, что уже, если речь шла про то, что на территории Донбасса не хотелось назвать это войной, да, то уже сами жители Донбасса значит, что это реальная война, когда террористы накрывают наши населенные пункты из Гаубиц, из э, Установа Града и так далее. Кроме того, вот это все техникой, которую передал Путин, зенитными ракетными комплексами, артиллерийскими системами управляют российские военнослужащие, это же очевидно. Вчера в очередной раз весь мир получил доказательства, когда э, значит, захватили боевую машину пехоты, где были данные, что она принадлежит Псковской воздушно-десантной дивизии. Ну так это тоже не новость. Еще в июне месяце наши ребята захватывали БТР-80, который был, так сказать, с документами из Рязанской военно-десантной дивизии. Весь мир это все прекрасно понимает. Я вот сегодня встречался с одним представителем Международного республиканского института из США, который тоже все понимает. В Америке большой идет раздрай, потому что республиканцы нас поддерживают и хотят больше помогать Украине. В то же время у них нет большинства. А президент Обама занял позицию, значит, страусиную и делает вид, что здесь не ничего не происходит. Да? И даже трагедия с Боингом, она на какой-то период времени сколыхнула мировое сообщество. Но сейчас, как круги по воде имеют свойство превращаться в водную гладь и тишь, то же самое сейчас. Этот эффект уже ушел в сторону. И мир не хочет участвовать в войне с Россией. Мир не хочет, чтобы его солдаты гибли. Да? Ну хорошо, дайте нам тогда материальную помощь. Дайте нам ленд дайте нам беспилотники, тепловизоры, дайте нам какие-то другие полезные вещи, которых у нас нет, которые дорого стоят, но есть у вас что мы могли достойно противостоять регулярной армии уже Российской Федерации. То, что Путин ведет такую войну, понятно, что он не отступится для него военное поражение так называемое, Новороссии будет сродни гибели всей его политики и стратегии в России, потому что уже сейчас наиболее экзальтированная часть российского общества задает вопрос, а почему мы проигрываем, почему Россия такая большая, такая могучая, а наши боевики, наши террористы отступают, почему мы ничего не делаем для того, чтобы их защитить. Именно с этой целью Путина выдвигаются такие идеи, как гуманитарный конвой, который везут там соль, воду, еще какую-то чушь, которая совершенно не нужна, тем более той стране, которая сама экспортирует третье место в мире по экспорту зерна занимает. но ну, это просто смешно нас кормить. Это мы можем кормить Россию. Я даже предлагал полушутя полусерьезно, давайте отправим в Россию значит, несколько грузовиков с салом, сгущенкой, значит, маслом, сыром, чтобы покормить российских малообеспеченных граждан. Мы можем помогать продовольствием. А вам надо помочь только одним. Заставьте вашего Путина забрать своих террористов вот, э, в Освоясе. Пусть они там у себя в России устраивают борьбу за независимость Кавказских республик. Могу сказать, что все не все так плохо. И, конечно, очень приятно было видеть вчера, как на одной из сталинских высоток в Москве молодые российские ребята перекрасили сталинскую звезду в цвета нашего национального флага, что увидел весь мир. Конечно, этим ребятам предстоит сейчас легкие дни, наверное, бусы гарни, но, тем не менее, не вся Россия такая. Многие люди там просто отравлены пропагандой. И думаю, что в любом случае самый главный аспект. Правда, она всегда победит. И сила правде. Поэтому рано или поздно российский народ очнется от того сумрака, куда он попал, и свергнет Путина, свернет весь его режим. И я думаю, что тогда Путину просто очень сильно не поздоровится, потому что в гости его, разве что северокорейский лидер примет. Антоне, коли я запитала якраз а, а, із низів формулювання антитерористичної операції, війна це не було звинувачення до вас, це було а, намагання почути вашу думку. Як ви думаєте, що змушує нас не визнавати це війною? з вашого виступу я зрозуміла, що можливо це і міжнародний тиск. Понимаете, у меня нет информации по этому вопросу. Я всего лишь советник главы МВД Арсена Авакова. Да? Поэтому мне не докладывал министр иностранных дел, почему или там президент. Я просто не владею этой информацией в да? достаточной мере. Я предполагаю, что это связано с какими-то международными скажем так, переговорами, с тем, что международное сообщество давит на нас, чтобы мы не признавали, что это война. Но что война подразумевает в каком-то понятии, что есть сторона войны. Но она же есть и это Россия. Мы же прекрасно понимаем, что без поддержки Российской Федерации, всех этих орд наемников, кадровых военнослужащих России, оружия, боеприпасов, все бы это закончилось бы за неделю и только лишь то, что у террористов есть возможность пойти оздоровиться, пойти в тыл, значит, передохнуть в России, дает им возможность такую Почему они так ожесточенно борются и не дают нам возможности до конца перекрыть границу? Ну что иначе мы их просто окружим. А нашей армии, нашей национальной гвардии нужно всемирное укрепление и народные депутаты патриотического настроения, вот как господин Киленко, поддерживают и голосуют за все законы, которые необходимы для борьбы с терроризмом, для выделения финансирования. Но, к сожалению, у нас нет в Верховной большинства, есть только 170-180 депутатов. Остальные это попутчики, это бывшие перебищики из провластной, провинковоческих фракций. И поэтому особо резонансные законы они проходят или под большим давлением, или не проходят. И поэтому нам нужно, естественно, большинство в Верховном Совете, которое будет отражать интересы национальной безопасности Украины, ее защиты и э, всяческого развития Украины. В первую очередь, я тоже хочу сказать, что, что надо сделать на Донбассе, когда мы его освободим. Нам нужно в Донбассе, во всей Украине Дать возможность людям создать экономическое благосостояние. Нам надо открывать Украину для инвестиций. Нам надо открывать ее так, чтобы международный бизнес приходил сюда и с удовольствием вкладывал деньги, получал доходы. Иначе мы не сможем за счет внутренних только ресурсов быстро восстановить Украину. Нам нужен будет свой план маршала который был в Европе разрушенный от терроризма. Сейчас я даже не знаю, в какие суммы оценить те убытки, которые идут, это, наверное, уже десятки миллиардов гривен. Разрушенные дороги, мосты. Есть заводы, мне называли какой-то коксохимический завод одного известного олигарха, в котором было выключено электричество, и коксовые батареи закоксовали за несколько часов. Это просто надо строить завод заново. И то же самое с металлургией, с шахтами, с многими другими вопросами. Поэтому нужно наладить экономику на Донбассе, нужно очень осторожно относиться к вопросам языковым.